пойти почистить зубки. Сегодня душ я не буду принимать. Я вечером буду принимать. Какой мне наряд одеть? Сегодня же в школу надо. Придется этот наряд одевать. Все, к школе готово. Не буду я сегодня кушать. А то и так уже толстею. Так, что зеркало? Вау, как я красиво выгляжу. Ладно, буду не впендриваться, а в школу идти. Хорошая сегодня погода.